У Рижского цирка появился новый руководитель. В конкурсе Министерства культуры на должность члена правления цирка победила Инара Кехре, которая является одним из учредителей фонда «Веглы» и награды «Время Зедуниса». Рижский цирк нуждается в переменах, заявили в Минкульте. Он должен стать многофункциональным местом проведения не только цирковых, но и музыкальных, танцевальных и других представлений. По словам самой Кехре, она видит развитие цирка без использования диких животных. Всего на открытый конкурс на должность члена правления Рижского цирка было подано 6 заявок. Напомним, срок полномочий прежнего многолетнего директора и художественного руководителя цирка Лолы Телепински истек в конце прошлого года. После